монетку. Тебе пригодится. Держу. Валерчик, давай заедем, пивка купим. Музыку погромче, если чё. Я понимаете, пришел пивной. Блять, нахуй. Пивной чисто. Блять. Сисян. Ты смотри там, сиську пива не обгони. Блять, да пошел ты в жопу. Ну, в смысле пошел в жопу, блять? Ты же, сука, врезался там, на улице, блять. Еще ночь во дворе, блять. Я понимаете, там не то, что пивной, там солевой еще фигню несет. Думает, что я с ним еду. Блять, еще не. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю, клон. А я нахуй отсюда. Максимально осуждаю такие высказывания. Чувствую солевого, соли остысет. Максимально осуждаем такие высказывания, не поддерживаем, клон. Хорошего стрима. Кстати, вчера был побит рекорд по онлайну на русскоязычном стриме. 734 зрителей. Секунду, я пока не успеваю. Секунду. Что там? Осуждаю максимально такие выражения! Ах ты жалею! Максимально, ты дура солевая, осуждаю. Иди отсюда, черт, я тебе говорю. Максимально осуждаем и не поддерживаем. У тебя не только с глазами проблемы, еще и с головой, судя по всему, клоун. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Такие высказывания. Сказано. Благодарю. Валера, как часто кейтеры тебя с неведомым сравнивают. Я просто упадла на стриме был, и там некоторые любят типы свое остроумие выдавить. В конце концов, ты даже рядом и неведомая, усов не хватает и фуражки с орлом, вот, и двумя молниями по гору сэпу. Ах ты дрянь, максимально осуждаю тебя, вы такие высказывания. Пшел он отсюда, ты слышишь, что выгла? Ты слышишь, что выгла? Максимально нахрен я тебя осуждаю. Нечисть. Думал, этот час не настанет. Валерчик, привет. Смотрю тебя очень давно. Училась по твоим видео. Решила задонатить тебе, так как считаю, что ты самый лучший пидор по ДБД на Твиче. Осуждаю, максимально такие высказывания не поддержат. Ты слышишь, швабра? Максимально осуждаю тебя. Сидит тряпка чисто. На донатере максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания. Я что-то не понял. Когда мои... Пойдет в казну. Благодарю. Иди, козлова, лучше осуждаю покажи. Тебя! Максимально осуждаю я! Тебя чертила! Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю клоуна. Идет в казну. Клоун, я понял. Благодарю. Да не гритосы, а зря максимально пшел он не настал, клоун. Пшел он отсюда, клоун. Держи два годных. Пойдет в казну. Благодарю. Валерия, тебе нравятся машины скоростные? Или мечтал на профессиональном треке поездить со скоростью 300 км в час? Не со мной, пассажиром с профессиональным гонщиком. Я вот обожаю скорость, бывает на трек, хожу, сяду в машину, распидарайся и... Осуждаю максимально тебя, дурачок неадекватный. Максимально осуждаю и не буду... Максимально осуждаю такие высказывания. Иди нахрен отсюда, я не буду тебе солевой такую еще фигню выполнять. Еще условия ставят. Или если я не выполню солевой, то пофигу. Тогда пойдем, осуждаем максимально тебя, черт на донатере, максимально осуждаем. Лошадь! А какой бы им вы сборник поставили, никакого сборника. Смотрят, слушают, что? Девочки, каштанчик, ежик, суфичка. Ну и что? Мэй. Это уважаемые девочки. Ну я согласен. А ты берешь на их глазах и контришь мои донаты. Вот я-то пидорасу в жопу выебу, блядь! Максимально таки выглядишь! Иди нахрен, сейчас мать услышит, что ты кричишь, чёрт! В портфель собирай в детдом рюкзак, клоун!
Мать сейчас услышала, как ты кричит, раскричалась, дура. Максимально осуждай, батя придет, леща чисто даст. Дурачок, максимально осуждаем и не поддерживаем. Хоть воспитает клоун, а лучше в детдом сдадут тебя, клоуна. Я понял, я уже что максимально не осуждаешь. Невоспитан. Хватит щас... квактать, как курица на яйце. Осуждаю, минус 100. Сан-Франциско. Ты притомни еще. Лиловый негр. Осуждаем максимально и не поддерживаем такие высказывания. Но я должен тебя слушать! Ай, да ладно! Привет, Ванера, желаю тебе хорошего стрима, чтобы все как всегда было на высшем уровне. Вот, ну и если честно, не сочти за наглость, вот просьба какая-то есть небольшая. Можешь, пожалуйста, осудить негров? Осуждаю максимально, тебя дрянь! Максимально осуждаю, ты слышишь, что выгло? Сидит крокозябра комнатная, максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания. Клоуна, максимально осуждаю такие выражения тебя, чертила. Максимально осуждаю. Шел вон отсюда, нечестивый. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания. Идет в казну. Благодарю. Валерчик, можешь, пожалуйста, подсказать, в какой в очереди наш с мамой заказик? Просто долго ждем. Интересно, сколько еще пидорасов перед нами стоит? Я максимально осуждаю тебя, сидит шельма на донатере. Пшалон отсюда, лягва комната. Максимально осуждаю, еще какой-то черт подставляет. Сидит чертила, еще девочку подставляет, клоун. Максимально осуждаем и не поддержим. Шла вон отсюда, чертила. Чего я должен тебя слушать? Не успел вколоть, что-то у него септик, походу, надо запомнить. Жан, блядь, заебал. Давай, салава леди. Давай я заебал на работу. А, поклонник, спасибо. Внезапный нет. Осуждаю! Давай-ка снимем. Осуждаю максимально и не поддерживаю такие выражения. Пшел вон отсюда, внезапный черт. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Категорически жестко. Клоуна, максимальное осуждение, засуждение, пересуждение. Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Валера, я сегодня заказал много пепси. Оригинальный. Кайфовал весь день, но там написано сзади банки на непонятном языке, что тот циркумфлекс двоеточий, циркумфлекс собака, решетка и еще пидорас. Я осуждаю максимально такие высказывания. Пшалон отсюда, гнида. Асфальт и лето. Ты слышишь, чердильник неадекватный. Валер, максимально осуждаю, не поддерживаю. Осуждаю максимально, осуждаю максимально. Для клоуна максимально осуждаю, не поддерживаю клоуняли. Отвлек меня. Спасибо, огромнейший Джон Викич, тебе за поддержку. Осуждаем максимально, осудительный момент. Никто не слышал ничего, пошел нафиг отсюда, переехал, черт. Максимально осуждаем, не поддерживаем. Клоун, а никто не услышал даже, клоун. Идет в казну, благодарю. Классика. Осуждаем, максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаем. Что он сделал? Осуждаем максимально, не поддерживаем. Идет в казну. Благодарю. Зачем негры? Ты ведь осуждаю максимально такие выражения, не поддерживаю. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие говновысказывания. Максимально гиперультра жестко осуждаем. Идет в казну. Привет, Марина, благодарю. Педрила вселилась в твою камеру. Там, в хате.
Осуждаем максимально такие выражения. Идет в казну. Благодарю. Вернись, негри, сзади стоять с недраченными. Осуждаю максимально и не поддерживаю такие ганитские высказывания клоуна на донатере. Максимально осуждаем и не поддерживаем, дурачка. Спасибо, Тим Андреевич, за 60 лет просмотров. Огромнейшее спасибо. Осуждаю! Да максимально осуждаю такие выражения и не поддерживаю. Максимально осуждаю и не поддерживаю. Ой-ой-ой, ас. Ты что ты? Вы слышали, Владимир Владимирович? Вычисляйте. Осуждаем. Теперь не знаю, где мне жить. Осуждаю. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Я должен тебя слушать. Ай, да ладно. А что ты там жуешь? Догнать, что ты там жуешь? Свин сидит. Осуждаю максимально таки. Иди отсюда, свинья, дрянная. Максимально Малдер, осуждаю. Я думал, этот час не настанет. Я максимально осуждаю тебя, свин дрянной. Пшел он отсюда со стрима. Чё было комнатное. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Позади. Осудительный момент. Осуждаем такие высказывания, не поддерживаем. Тебе пригодится. Ну идите нахуй, тебе раз. Осуждаем максимально такие высказывания. Максимально. Ты самый мой сильный наркотик. Да иди нафиг отсюда, дурное создание. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю. Казну. Благодарю. Хотят подвальных за два. Осуждаю максимально тебя, чертила. Ох ты ж гонида, максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. С подвала бежит. Фанат Валеры, мухрю музычку у тебя, дурочку. Удачного стрима, люблю, целую в твои усики. А что такое хейтеры Валеры? Люди, которые записывают озвучку его голоса. Что до подвала донес, дали. Стримуются в запретках. Получается, твои фанаты просто выдоры. Я максимально осуждаю такие высказывания. Что он максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания. Клоуна на донатере. Максимально осуждаем. Иди нафиг отсюда с соплей своей. Все меня лучше. Не приезжал, уж совсем ненормальный. Такие шутки шутить. Это нисколько не... Поставила тебя на громкий звук. Сосед постучал по батареям. Кричит, что за пидарасы клятого слушают. Я максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Волна донатер. Где нахуй отсюда? Отвлекает. Я должен был ловить. Отвлекает клон. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Ай, да ладно. Туман густой, как молоко. В тебе пробудился поэт? Ага. Хочешь стих? О, так он Олег. Ламберт, Ламберт. Хермор, Малдер, Малдер. Пидорас. Осуждаю, ах ты же лянь. Максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю. Клоуна донать. Максимально, ах ты...
Поэт дырявый сидит, максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания. Госказни, черта, максимально осуждаем. Осуждаю я! Осуждаю максимально такие выражения. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Голона. Ролик или как это называется? Кислотоматы я поставлю, просто... А как педика заказать? Осуждаем максимально все высказывания! Я думал, этот час не настанет. Внимательно прочитаю. Осуждаю минус 150! Осудительный момент. Осуждаю максимально. Он пидорас. Я тебя! Максимально осуждаю такие высказывания. Еще и подставляет тебя персик. Видел, клоун, какой максимально осуждаемый, не поддерживаем. Тебя черта осуждаем. С чего я должен тебя слушать? Мэмори, спасибо большое, уважаемая, тебе за поддержку. А, если что, ты не Ван Хельсинг, ты Ван Педик. Ван это один, Педик это Педик. Один Педик. Осуждаю максимально такие выражения. Максимально осуждаю такие высказывания. Тебя минус 100, учек, да. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Бля, шо там? Осуждаю! Максимально такие выражения не поддерживаю! Ах ты ж гонита, максимально осуждаем и не поддерживаем! Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно! Привет, Малдер! А ты узнал меня по голосу? Мы же тебя всей краснолюдской бригадой в жопу ебали! Пидорас, ты усал... Осуждаю максимально тебя! Максимально осуждаю такие высказывания! Чихай! Осуждаю! Максимально осуждаю! Еще голос, конечно, прячу, чтоб не попустили его, и никто же! Иди нахрен отсюда, клоун неадекватный! Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения! Ты слышишь, чертила? Максимально осуждаем и не поддерживаем. Максимально осуждаем. Мы не поддерживаем такие выражения. Тебя слушать! Ай, да ладно! С нами лучше не балуй, лишь бы цел остался хуй! Ах да, негры, пидорас. Осуждаю максимально такие выражения. Я думал, это сейчас не настанет. Ах ты ж дрянь, я еще только услышу этот голос, сразу степну тебя говна. Аж до мурашек добрых. Максимально всем приятного стрима. Цените каждую прожитую секунду. Слушать! Ай, да ладно! Ребят, ну вы чего? Ну прекратите доебывать Валеру по поводу того, что пока он был выходной в Москве... Я не понимаю вопроса, что это значит? Это вообще никак не связано и тем более не смешно. Даю я Валере на тот момент своих проблем у меня даже ролик он в это есть, время расширял на окраине Питера труп не было. Ты что, дурак, осуждаю максимально такие выражения? Максимально осуждаю такие выражения, не поддерживая? Кисовая вроде, это какие-то вроде твой. Если не ошибаюсь. Ты слышишь, дрянь? Максимально осуждаю тебя и не поддерживаю, клоун. Максимально осуждаем, черт. Этот час не настанет. Это был бы Хеллхаунд, он бы написал. Привет, Валерка, спасибо за контент. Осуждаю, пшелон, минус 150. Пшелон отсюда, клоун. Чтоб я тебя на стриме не видел никогда. Должен тебя слушать. Ай, да ладно. Осуждаю максим... Шалон отсюда, минус деньги у клоуна. Осуждаем максимально, не поддерживаем. Да, осуждаю максимально такие выражения. Дед в казну. Благодарю.
Привет, Валера. Смотрю твой стрим и просто угораю с количества фриков, которые готовы это смотреть шесть, за игрой просто. Такого бездарного нулевого, фрик. Такого же фрика, как ты. Ты слышишь, что... Осуждаю максимально, чекта, максимально осуждаю и не поддерживаю клоуна. Завистник играть не умеет, клоун, не заслуживаешь моего стрима, пшел он отсюда, клоун. Ай, все, спасибо большое, что это что-то. Слышал ты, Педик, кусатый деда звал тебя здесь. Осуждаю максимально такие высказывания. Пшел он отсюда, клоун неадекватный. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Держи монетку, тебе пригодится. Осудительный момент. Привет, пидорчик. Осуждаю максимально! Ах ты же Ханида, максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения от клоуна. Тебе пригодится. Если осудишь, значит пидор. Осуждаю максимально, минус 100 клон. Шел он отсюда, клон. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания. Чего я должен тебя слушать? А, здравствуй, Клинк, уважаемый. Здравствуй. Привет, Малдер. Я не Дикфейк. Если что, а ну, как меня зовут? Сял Спанч Боба или кого там меня сделал? Меня зовут Пидар. Ой, я осуждаю максимально тебя зовут чертила. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Ах ты же Ханида, максимально осуждаю такие выражения, поддерживаю. Осуждаю! Еще же нашел такой трек. Максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю. Из чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно! Привет, отсюда! Приятного аппетита, вот, спасибо. Малдер. Смотри, не подавись жирным членом соплями пидор. Я максимально осуждаю тебя, ты слышишь, гном вонючий. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Сидит гоблин комнатный, максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания. Ай, да ладно! Ты долго ховать собираешься? Мы уже заждались твою усатую устрицу на экране. Сколько еще ждать? Моя девушка кушает быстрее, а ей всего 13. Осуждаем и не поддерживаем. Осуждаем и не поддерживаем. Я к черту 13 лет еще осуждаем максимально и не поддерживаем. Я думаю, шо, блин. Себя осуди, пидорас. Осуждаю максимально, ты чертила. Подзаборная. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания. Ах ты ж дрянь. Максимально осуждаем такие высказывания. Идет в казну. Благодарю. Ты знал то, что ты педик усатый, я твой член сосал. Вот так вот будет. Осуждаю максимально такие высказывания. Шел он отсюда, чепух на донатере. Сидит чепуха какая-то. Несет свою фигню, ты слышишь? В детдом отправишься, сейчас мать узнает, на что ты деньги тратишь. Еще какие фигни пишешь. Осуждаем и не поддерживаем. Собирай рюкзак уже. Собирай, завтра в детдом отправишь. С утра пораньше. Осуждай. Идет в казну. Благодарю. Максимально осуждаем такие выражения, не поддерживаем. Мы сюда сожру. Я хуя. Чего я должен тебя слушать? Ай, вот. Да ладно. Валер, добрый вечер. Добрый вечер. Хороший стрим. Ты очень позитивный, хороший человек. Слышали тебя?
как говорится, не все пидорасы негры, но все негры пидорасы. Осуждаю максимально такие высказывания. Приехал тебя к совести. Благодарю. Педик плюс бдительность. Осуждаю я тебя! Максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания! А, я забыл этот взять! Привет, Малдер. Смотрю тебя уже 3 года. Ты самый скилловый. Научилась играть по твоим стримам. Теперь сама всех разваливаю. Удачного тебе стрима. Осуждаю! Максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения. Попробуй отгадай, кто на донатере. Осуждаю максимально я! Да максимально осуждаю. Ай, да ладно! Привет, Малдер. Очень благодарна тебе за твои стримы. Наконец-то я могу отбегать маньяка. Только скажи, пожалуйста, а как играть против какого-то черного мужика? У него название еще странное. Держи монетку! Да осуждаю максимально такие выражения! Максимально осуждаем и не поддерживаем. Осуждаем вдвойне и не поддерживаем такие высказывания клоуна на донатере. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Максимально гипер-ультра-люто жестко осуждаем и не поддерживаем такие высказывания клоуна. Пойдет в казну. Ну, выходные реально вообще нет. Слежь обратно. Жми монетку. Тебе пригодится. Валера, привет. Слышал, ты начал ебаться в жопу. Слушай, это для пидоров, это... Осуждаю максимально! Ты слышишь, чертила? Сидит на донатере. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Номер. Стремей их воспитывать. Негры-пидор. Осуждаем всем чатом и не поддерживаем. Клоуна. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения. Так, Микаэла Славна там надо послушать было, что там. И что там пусто. А, хотя там, походу, скример какой-то будет. Я готов скинуть. Я справился! Осуждаю, нахрен! Я дернулся и не нажал какую-то кнопку. Ну, типа, мышка улетела с этого. Осуждаем максимально, все равно успел. Осуждаем максимально. Иди нахрен отсюда, сидит оно, пугает. Осуждаем максимально и не поддерживаем. Да я, короче, дернулся от испуга. У меня мышка вниз улетела с кнопки. Я не успел. Чуть-чуть. Хотя успел из наполовину. Из чего я должен так тебя слушать? Спикнул. Ай, да ладно. А тех сытых... И толстых... Ади, слышь, а уже прочитал. Ван Хельсинг здесь. Пшел он отсюда, нечисть. Максимально. И так будет с каждым скипнутым. Сразу прочитал и перебил, и никто не слышал. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Держи монетку. Тебе пригодится. Эх, ты пидорас. Осуждай, максимально. Ты слышишь, ган... Далее на донатере. Максимально осуждаем и не поддерживаем Крылову. Что Валера открыл? Кого ты осуждаешь, Абу, усатая, себя осудить? Ты слышишь, Абу? Осуждаю! Никто не слышал ничего даже. Скипнут, успеет, Крылов. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Слушать! Ай, да ладно! Что это? Пидорас! Держи монетку. Тебе пригодится. Мы сейчас тебя минус ним, так что тихо быть. Осуждаю максимально и тебя тоже, чертила.
Лай, зай, за поддержку, да и не обращаю внимания на выбор. Кукол, да на завтра, точка, ну-ка, спортсмен, банку, покажи свою. Осуждаем и не поддерживаем, все осуждаем, максимально не поддерживаем такие высказывания. Пойдет в казну. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания. Усатого стримера в трусах, бегущие от Анжелы из скорости и поноса. Осуждаю максимально такие треки и не поддерживаю. Я думал, этот час не настанет. Осуждаю максимально такие высказывания, не поддерживаю. Что же тут быдло? Запиши, если переиграли, оно там сидит злое. Максимально осуждаем и не поддерживаем этого клоуна. Вообще, эта попытка кончилась давно провалом. Пора на новый раунд 2. Да я максимально осуждаю такие высказывания. Просто со всех сторон. Осуждаем максимально. Пойдет в казну. Благодарю. Классика? Чёрт. Осуждаю! Это Ханида еще каждый раз одним и тем же голосом. Иди нафиг отсюда, осуждаем максимально. И так развел, мог удар дать. Благодарю. Так, всегда, что? Пожалуйста, устатый пидор. Я максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю клоуна. Благодарю. Блин, привет, усатый ганга. Неудачного стрима, пидринник. Осуждаю максимально такие высказывания. Пшалон отсюда. Ганг. Тольер чисто максимально осуждаем и не поддерживаем клоуна. Снова. Здравствуй, здравствуй, уважаемый. Привет, пидорас. Максимально нахрен осуждаю такие высказывания и не поддерживаю клоуна. Максимально осуждаем и не поддерживаем клоуна. Надо брать? Максимально. Из чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Валерий, здравствуй. Как твои дела? Замечательно. Лови внезапного ледика. Ох ты ж. Дурачок, блин, сидит, оно пугает. Я уж... Пидик, максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю клоуна на донателя. Максимально осуждаем и не поддерживаем черта. Ну реальный черт. Смотрите, клоун мега быстро ловит, мега шустро, но генгаш он никак не сдержать. У меня что-то дедушка вчера сбушевался, осужденки тут наговорил. Я его тоже, конечно, осуждаю, но поддерживаю. Ты смотри, чтоб он таблетки следил, выпивал по расписанию, который врач ему прописал. Максимально осуждаю я тебя! Максимально осуждаю такие высказывания. А этого ждал? Я этого не ожидал. Ну это нереально круто, что происходит? Самой дорогой педик, наверное, будет... Осуждаю максимально такие высказывания. Пошла вон отсюда, чё выгла, чтоб я не видел никогда в жизни. На этом стриме, чёрт галимый. Максимально осуждаю! Тысячу раз осуждаю, черта! Тебя слушать! Ай, да ладно! Малдер, давай скорей разъеби этих ебаных... ...пидорасов! Осуждаю! Максимально осуждаю такие высказывания, поддерживаю. Ты слышишь, нечего! Залезь обратно в ад, откуда вылезла, чувырла. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Слушай, а, легион выбыла, еще такой ник сделал, готовский. Кто это сказал? Кто это пизданул? Кто этот маленький, вонючий, коммунистический пидорас? Осуждаю, минус 10-5, пшел вон отсюда, еще такой ник сделал. Сразу скипнуть, обыдлан, лишь выбыла, сразу будут скипать, равно я. Максимально осуждаем и не поддерживаем.
Кто я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Валерчик, этот донат без осужденки. На самом деле хотел сказать, что ты ровный парень. И стрим у тебя на самом деле интересный. Пользуюсь случаем, передаю привет всем неграм в этом чате. Осуждаю максимально, таки пошла вон отсюда, чувыгла на донатере. Максимально осуждаем и не поддерживаем черта. Негр. Осудительный момент. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Должен тебя слушать. Ай, да ладно. А, Валера? Так опять ты хреном. Я даже сразу и не узнал. Как сейчас помню, твой дед Ганс Чезов тогда это помогал гагста, нам какой... Каэр Мархан защищать от пидорасов. Осуждаю максимально, сидит дура там. Максимально осуждаю тебя, тролль галимый. Максимально осуждаю, сидит гном вонючий. Максимально осуждаю, такие выражения не поддерживал. Ты не с тем связался, ты связался с Ван Хельсингом, черт. Я скипну и буду скипать тебя. Сидит попуск. Он тебя слушать! Ай, да ладно! Ты дурной, что ли, каблучок? Ты же не дослушал! Каблучок! Осуждаю максимально такие выражения! Слышь, я открою пати, я, ну ты меня позовешь, да открытая будет, и люди подключатся. Спасибо, смайлик, огромнейшее тебе спасибо, уважаемые, за поддержку. Я понял, можно повеселиться, попилить? Я это люблю. Не я. Осуждаю максимально, ты слышишь, сопля комнатная сидит. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. Но смотря что там жизнь не в жизнь стала, пидорки. Страшно и было оставаться сперва от максимально такие высказывания. Ах ты ж дрянь, максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания. Словно надо гнать. Чат Малдер, удачного стрима, гейз. Осуждаю максимально такие высказывания. Пойдет в казну. Благодарю. Негры, пидары, негры, осуждаю максимально. Пойдет в казну. Благодарю. Дружба — это чудо, кроме пидорасов. Осуждаем максимально и не поддерживаем клоуна на донатере. Осуждаю максимально такие высказывания и не поддерживаю. Пешечку и пешка Сталина тоже огромнейший. Осуждаю я! Тебя слушай! Сидит клоун просто. Запиши мне заказы за будущее. Я знаю, что не принимаются. Но я потом не смогу прийти. Буду с регисом хуярить фишки. Посмотрю потом в записи. Сыграй, пожалуйста, на каком-нибудь черножопом пиво. Осуждаю максимально такие высказывания. Хрен тебе, что мы сыграем. Максимально осуждаем и не поддерживаем клоуна. Не поддерживаем. Осуждаю максимально такие выражения. Не поддерживаем. Ах ты дрянь. Максимально осуждаю тебя с каблучком своим. Заберите уже этот каблучок кто-нибудь у него. Мне кажется, у него там карточка чисто в виде каблучка. У мамы своровал. Блин, я еще Хелене должен. Я слышу любой такой трек, сразу скипну. Того Морген Слейва переработано. Отсуждаем максимально и не поддерживаем. Куда она не отлепила? Ух ты ж падла. Валера, Валера, показывай зубки, пидорас. Осуждаю максимально, я тебя максимально осуждаю, чертила комнатная. В казну. Благодарю.
Вот бы неграм стать. Осуждаю максимально тебя, Галина сидит. Комнатная, максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания. Тебе пригодится. У него паук, да. Капуликану тихо, а то негров позову. Осуждаю максимально такие высказывания, не поддерживаю. Пшел вон отсюда, черт. Иди отсюда, чертила, изыди! Изыди! Дьявол сидит, максимально осуждаем этого беса на донатере. Пшел вон отсюда, черт усатый. Фон, асу, я осуждаю. Тебе пригодится. Пидор. Я максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю клоуна на донатере. Максимально гипер-ультра-жестко осуждаем. В казну. Благодарю. Люблю иногда попить сидра. Вкусная водичка. Малдер, привет. Слушай, это ты слышал? Секунду, я не слышал. Жил такой человек, Влад Цепеш. Кто? В прежней жизни графом Дракулой звали. И сейчас Netflix решили по нему сериал забабахать. Ну, короче, он только назовут не граф Дракула, а граф Пидорак. Ты что, совсем дурная? Максимально осуждаю такие высказывания. Тебя чертом сейчас все назовут. Хотя что назовут, ты и есть чхорь. На донатере максимально осуждаем и не поддерживаем. Ты за это умрёшь. Тебе пригодится. Иди нахрен отсюда, максимально осуждаю и не поддерживаю. Клоунягу на донатере осуждаем и не поддерживаем категорически. Из чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно! Здорово, Валер. Здорово, здорово. Поздравляю, короче, девчонок с прошедшим 8 марта. Что-то ты поздно, поздно поздравил. Счастья и здоровья. Ну, а для тебя, Малдер, у меня, собственно, хорошая новость. Так. Ты был обычным офицером, однако теперь ты был повышен до статуса. Утеплённый весенний нигер. Педик. Ах ты ж дрянь, максимально осуждаю тебя клоун. И не поддерживаю дурачка на донатере. Максимально гипер-ультра-жестко осуждаем. Лошадь! Ай, да ладно! Осуждаем, минус 10-5. Уже прочитано. Уже вчера такое было. Ты что, совсем дурной? Одно и то же делает. Минус 10-5. Вон еще чат. Засчитайте плюс 1 к попускам. Со стрима сегодняшнего осуждаем и не поддерживаем нечестивого. Пшел вон отсюда, я тебе сказал. Тебе пригодится. Вон нашел. Усатый пидор. Осуждаю максимально и не поддерживаю такие высказывания. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения, Ганицкий. Я пшел вон отсюда, чертильник. В казну. Благодарю. Негры пидары. Да максимально, ах ты гнида. Вышел. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Отвлек меня, черт. Сегодня его раз пять попустил и скипнул, оно пришло и... Выжидала же весь стрим, чертила. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Максимально осуждаю этого агрессивного комнатного. Осуждаю максимально тебя! Ханида, скипаю нахрен тебя, чертила. Максимально осуждаю. Пшел он отсюда, нечестивый.
сидит нечисть комнатная, максимально осуждая Горыцка. Тебя слушать! Ай, да ладно! Да ладно, не обижайся ты. Я больше не буду. Последний раз прощения даю, в следующий раз скипну все, если только еще какая-то фигня будет. Ты понимаешь, что это нисколько не смешно? Внезапный нерв. Осуждаю, Макс. Ох ты ж, чертила внезапная. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания. Асу тебя! Максимально осуждаю и не поддерживаю. Чего я должен тебя слушать? Пульс Персик, здравствуй, или это хейтер опять? Я не видел его в чатике. Я болею, и у меня кончились идеи. Поэтому ты негр пидорас. Асу! Я максимально... Ах ты ж чертила, максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения. Я думал, этот час не настанет. Ну куда? Ну куда ты пробил? Осуждаю максимально тебя, чертила, осуждаю я тебя. Осуждаем максимально и не поддерживаем. И ставим треки чё-то. Кисти. Осуждаем максимально и не поддерживаем. Идет в казну. Благодарю. Неплохо так вчера с твоих шишуль распидорасило. Ох! Ты слышишь, леша дурная, осуждаю максимально и не поддерживаю. Пшел он отсюда, клоун неадекватный. Максимально осуждаем и не поддерживаем, черта. Чего я должен тебя спасибо тебе, Анка, большое прям спасибо. Ань, блин. Нормально меня аж откидывает. Ей пофигу, куда бить, она все равно попадает. Классный мат. Педик. Осуждаю, Макс. Ах ты, дрянь, максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания. Спасибо. Держи монетку. Тебе пригодится. Ищу папика, который будет мной управлять. У сына отец пидорас. Осуждаю максимально таки... Шоу вон отсюда, клоун. Максимально осуждаю и не поддерживаю черта на донатере. Просто черт нездоровый. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Максимально осуждаем и не поддерживаем клоуна на донатере. Просто неадекватыш. Из чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Для тебя моя шопа не стрижана. Я хочу, чтобы ты часто бывал там. Я не могу сосать этим парням. Ведь я сосу только тебе, это факты. Как инфакт убой. Да иди отсюда, сосун дурной. Сосалку свою включил. Я словно пидорас. Осуждаю я максимально. Я тебя, гнида такая. Максимально осуждаю и не поддерживаю клоуна. Я думал, этот час не настанет. Негры всегда... Осуждаю максимально! Шоу он отсюда, клоун. Сейчас буду следить и скипать говноря. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Нет, нет. Осуждаю максимально и не поддерживаю, скипаю. Сразу похожие треки, сразу буду скипать. Они просто одно и то же говно. Постоянно говорят, осуждаем и не поддерживаем. Сразу скипну такое. Хренотень. Этот час не настанет. Они могут занаглеть. Косты, спасибо за стрим. Мартыни, если ты пидор. Осуждаю максимально. Иди нахрен отсюда, чертила. Максимально осуждаем и не поддерживаем клоунов на донатере. Чего я должен тебя слушать? Причем у него искажение было. Там даже не посмотреть, как он действовал от меня. Я себе
Осуждаю максимально тебя, максимально осуждаю максимально тебя. Ай-яй-яй, осуждаю. Никто не слышал, а я осудил. Ай, да ладно. Блин, только сказал. Малдер, сегодня у тебя замечательный и приятный стрим. Ах ты гнида, максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие выражения, клоуна на донатер. Пошел он отсюда. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания. Из чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Что я должен тебя слушать? А, у тебя, походу, не записалось. Спасибо большое за 205. Пидор грязный. Тут грязь, максимально осуждаю. Иди нафиг отсюда, ты слышишь, пыль. Сидит грязь комнатная. Максимально осуждаю тебя. Черт, клавиатурный. Держи монетку. Спасибо большое. Тебе пригодится. За поддержку. А, хорошо. Ну, это позже. Мы не жалки, еду кашки, суперница, черепашки, поцельбосим, как рубашки, юные таланты, да-да. Наш отряд бойцов всегда единый. Мы не жалки, еду кашки, кстати, прикольный этот мультик был. Бедных негативных победителей, суперница, черепашки, нас атаки не страшат. Слыхожим всем подряд. Мы не жалкие букашки, супер-ниндзя, черепашки. Учитель дал уроки, мастер шпаг. Мы не жалкие букашки. Теперь мы знаем их, как дождица. Кто-то сидит юный бездарь. Иди отсюда в канализацию, откуда вылезла чертила. Канализационная. Максимально осуждаем и не поддерживаем такие высказывания. Максимально осуждаем и не поддерживаем клоуна. Тебя слушать! Ай, да ладно! Спасибо за стрим, усатый пидорас. Ах ты дрянь! Максимально осуждаю такие высказывания. Ты слышишь, чертила, лыса. Максимально осуждаю и не поддерживаю черта Рогатова. Осуждаем и не поддерживаем клоуна. Максимально осуждаем черта Рогатова. Кто я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Бля, они реально палят. Они только я поставлю, Валера, уже тебя. Я никак не знаю, блин, где я поставлю. Циркумфлекс зловещий. Циркумфлекс пидорас. Осуждаю я тебя, максимально, да ну хрен отсюда, ух ты, гадина, максимально осуждаю тебя, змея. Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Я согласен, ну, Матвеич, спойлер, Валера, надо посмотреть. Валера, ты с этой челкой выглядишь как после съемок фильма для взрослых пидорасов. Осуждаю максимально. Ах ты дрянь, максимально осуждаю и не поддерживаю такие высказывания. И что я должен чекаю, тебя слушать? После которой... Ай, да ладно! Сейчас... Не пугай детей, волосатый пидор. Ясно ж, иди нахуй, отца, максимально осуждаю тебя, ханида. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения, не поддерживаю, шо он отсюда. Слышишь, ты, сын говна, ты с негатива, осуждаю максимально и не поддерживаю. Из чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Здравствуйте, уважаемый. Или уважаемая. Давай, успей, давай, сейчас скипну, наряд. Пидорас. Осуждаю! Шо вон отсюда? -205, шо вон отсюда, клоун? Сразу скипну в следующий раз. Чертила, но я успел. За это меня называют легендой. -10.5, шоу он отсюда. Не слышали, там половина была только. Осуждаем. Успел.
сидит оно ускорило еще. Осуждаю, не поддерживаю. Да блин, можно подставить. Извинись, пидорас. Осуждаю! Так только не глянь, максимально осуждаю такие бы. Максимально осуждаю и не поддерживаю такие выражения. Нет, Гор, тебе пригодится. Есть один ДБД игрок, зовут его Малдир Пидорок. Осуждаю максимально я тебя! Осуждаю я тебя! Максимально гнида ты такая, чертила. Максимально. Осуждаю я черта. Осуждаю. И монетку. Сидит там вот она. Чего было? Спокойной ночи, Малдиров, грязный мизерок. Осуждаю максимально такие высказывания и не поддерживаю.